Жила-была маленькая девочка Мэйли, которой 5 лет, и она очень боялась темноты. И однажды она пошла к маме. Когда она пришла к маме, мамы не было, и она услышала страшный стук. Обернулась, сзади никого не было. И она упала. Впереди тоже не было. Пришла мама и говорит: «Мэйли, ты чего?» «Мама, это ты!» — сказала девочка. «А что, меня разве не было?» «Ну ладно, иди в комнату». И девочка пошла в комнату. Она пришла, и никого не было вроде бы. Она радостно запрыгнула на кроватку. Но тут ее будто бы кто-то взял и расцарапал горло. Она увидела это, но уже было поздно, и она умерла. Продолжение следует.